Новый год глазами детей. Наша ёлка-велика, наша ёлка-большака. Выше папы, выше мамы, да что до потолка. В каждом доме много света наступает. Новый год, белоснежная карета Дед Мороза привезет. Ровно в полночь вспыхнут ярко в небесах гирлянды звезд. Не приходит без подарков в этот праздник Дед Мороз. Соберется возле елки развеселый хоровод. Лисы, зайцы, белки, волки все встречают Новый год. Папа елку украшает. Он сказал, что детям всем этой ночью разрешает не ложиться спать совсем. Раз в году такое можно, только раз под Новый год. Но представьте, как нарочно, как назло зевает рот. Сторожу свою квартиру, жду ответа на вопрос, как подарки в этом мире нам приносит Дед Мороз? Как он к елке проберется? Где его волшебный путь? Буду я с собой бороться, чтоб дождаться не уснуть.